Ремонт за 1,5 миллиона возможен. Сейчас я вам это докажу. Вот 4 вещи, которые сэкономят вам 1 000 000 рублей. Первое. Обещание закончим за 3 месяца. Это вранье. Нужно просить календарный график, чтобы работа была выполнена точно в сроки. Второе. Вместо того, чтобы соглашаться на цены от, сразу просите полную смету со всеми материалами. Именно там чаще всего появляются лишние 500-700 тысяч. Третье. Вместо того, чтобы покупать материалы самостоятельно, сначала сравните цены с теми, кто дает подрядчик. Четвертое. Вместо того, чтобы отдавать всю сумму вперед, разбейте на этапы приемкой каждого. Я прораб с 10-летним стажем. Показываю, где и как люди теряют деньги на ремонте. Подписывайся.